Не могу не спросить, помните тот фильм, как, "Пятый элемент", когда говорят: "Не только не жми на красную кнопку". Что вот это вот, за красный рычаг такой? Слушайте, ну здесь 2 рычага у нас находятся в этом ну, вот вертолете. Этот рычаг отвечает за сброс топлива, если у нас Мгм, какая-то вдруг неполадка, там мгм, аварийная мгм. посадка или еще чего-либо. Вот, а это просто этот, ручной тормоз нашего винта, который находится сверху. То есть, когда вертолет приземляется, у него он А, выключает, грубо говоря, там, да, тягу, вот, винт начинает останавливаться потихонечку, там, сбавлять обороты, и все, и потом вот пилот как раз тянет этот рычаг, и он так затормаживает винт как раз в том направлении, сколько ему нужно.